Аркадий Игнатьевич, которому исполнилось вот уже 70 лет, рубил мерзлую березу для растопки, когда его старый тренированный взгляд зацепился за то, что должно было означать только одно — беду. Острый морозный воздух пах сосной и дымом, но внезапно в него вплелся слабый, металлический, незнакомый здесь аромат. Он опустил топор. 5 лет он жил один на своей таежной заимке, прозванной «Медвежий угол», в самой глуши Сихоты-Алиня, и научился доверять своему носу больше, чем глазам. В 2 шагах от его ветхой, покосившейся избы, припорошенной вчерашним снегом, тянулась цепочка следов. Они были огромными, словно отпечатки ладони в толстой меховой перчатке. Не медведь, сейчас они спали. Не волк, слишком тяжелы и широкие. Это был амурский тигр, зверька, который считался символом этой тайги, и Аркадий видел его отпечатки сотни раз, но эти следы были неправильными. Они были рваными, неровными, сгустки темного, уже замерзшего вещества, похожего на гранатовый сироп, расходились по свежему снегу, делая тропу похожей на кровавую ленту. Тигр был ранен, очень сильно ранен. Аркадий медленно выпрямился. Его старая спина протестующе щелкнула. Он был один до ближайшего поселка, 70 километров глухомани, а на улице начинался настоящий буран. Серое небо, висевшее над пиками сопок, потяжелело и приобрело свинцовый оттенок. Он посмотрел на свою избу, где на столе в деревянной рамке стояла, покрытая пылью, выцветшая записка, написанная его покойной женой, Варварой. «Выживает не тот, кто сильнее, Аркаша, а тот, кто нужнее». Он не знал почему, но эта фраза, его личный, суровый кодекс, заставила его поднять голову. Записка была одним из 2 его растений, его связи с миром которого больше не было. Другой, маленький, вырезанный из кедра талисман в виде птицы, который всегда лежал в кармане старой ватной куртки. Его подарила Варя, сказав, что птица всегда найдет дорогу домой. Несмотря на внутреннее «я должен уйти», продиктованное 70-летней мудростью, Аркадий взял со стены старый карабин, проверил заряды. Их было ровно 12. Он знал, что идет не на охоту, а на спасение. Раненый тигр — это не просто хищник, это боль, умноженная на страх, это машина смерти, идущая на отчаянный поступок. Но чувство долга, странное для одинокого человека, было сильнее инстинкта самосохранения. Он пошел по следам, которые вели к ручью, к скалистому уступу, где тигры часто искали убежище. Снег под его валенками скрипел противно и резко. Этот звук нарушал тишину, которая уже сгущалась, предвещая скорый приход метели. Следы зверя становились все ближе и ближе, шаги теряли длину, становясь волокущимися, а кровь уже не капала, а мазала. Через полчаса он нашел его. Под нависающим камнем, в окружении густых, заиндевевших елей, лежал тигр. Огромная золотисто-черная туша, весом под 300 килограммов, сжалась, стараясь быть невидимой. Его грудь тяжело вздымалась, влажное дыхание клубилось. Левая задняя лапа была раздроблена, и Аркадий, сразу увидев это, понял. Дело не в пуле браконьера. Это был капкан. Капкан, который зверь пытался перегрызть.
Глаза тигра, янтарные и глубокие, впились в лесника. В них не было ярости, только глубокая, животная, изматывающая боль и усталость. Аркадий медленно поднял руки, показывая пустые ладони, затем опустил карабин на снег. «Ну, привет тебе, полосатый», — прошептал он на русском. «Не повезло тебе, совсем не повезло». Он осторожно подошел к зверю, ощущая, как напряжение превращается в физическую боль в мышцах. Тигр издал низкий гортанный звук, больше похожий на упрек, чем на угрозу. Аркадий увидел, что у зверя нет сил даже рычать по-настоящему. Он отстегнул свой рюкзак, достал моток старой крепкой веревки, купленной еще в 1995 году. Первый шаг был самым трудным, самым безумным. Приближаясь к голове зверя, Аркадий чувствовал исходящее от тигра тепло, смешанное с запахом дикой мяты и гниющей хвои. Он нащупал талисман-птицу в кармане, сжал его. Это было все, что отделяло его от того, чтобы стать еще одной страницей в истории сибирской тайги. Он должен был действовать быстро, пока его разум не нарисовал ему картину его смерти, разорванного в клочья. Ему удалось набросить петлю на тигриную шею, контролируя ее, чтобы не задушить. Зверь только слабо дернулся, но даже не попытался встать. Аркадий работал в горячечном адреналиновом тумане, делая вторую петлю вокруг туловища. За 15 минут, которые показались ему годом, он превратил свирепого хищника в большой, тяжелый, но беспомощный мешок мышц. Когда он закончил, тигр просто закрыл глаза, издав звук, похожий на последний отчаянный вздох. В этот момент Аркадий услышал его. Низкий, далекий, вибрирующий гул. Он не принадлежал ветру, не принадлежал лесу. Это был звук, который, казалось, шел из-под земли, и он всегда предшествовал чему-то огромному, либо приходу великой беды, либо великому изменению. И он знал, метель на подходе, но этот гул обещал нечто большее, чем просто снег. Он оглянулся на заимку, и ему показалось, что он видит сквозь наступающую тьму свет в окне, хотя он точно не зажигал его. Нужно было спешить, иначе они оба погибнут. Он набросил лямку через плечо, пытаясь волочить сотни килограммов плоти, и это была борьба, которая забирала последние силы его старого тела. Он тянул, падал, поднимался, а воздух уже наполнился ледяной крошкой, которая хлестала по лицу, как песок. Это было безумие, но он чувствовал, что поступает правильно. И это странное ощущение придавало ему сил. В тот момент, когда он, наконец, вытащил тигра на открытое пространство у заимки, небо разверзлось, и началась настоящая буря. Метель пришла, как стена, накрыв собой весь мир. Аркадий, совершенно обессиленный, свалился в сугроб. Сквозь завывание ветра, которое теперь звучало, как скрежет металла по стеклу, он услышал тихий, едва уловимый стук. Кто-то стучал в его дверь. Он был уверен, что за много километров нет ни одной живой души, кроме него, и теперь уже тигра. Его охватил озноб не от холода, а от иррационального ужаса. Стук повторился, слабый, но настойчивый, словно стучала сухая ветка, подхваченная вихрем. Аркадий Игнатьевич,
который, казалось, перешел черту между жизнью и смертью, таща огромного хищника, поднял голову. Он ползком добрался до входа в ветхий сарай, куда только что, благодаря нечеловеческому усилию, удалось запихнуть связанного тигра. Зверь тяжело дышал в темноте, его дыхание, горячее и влажное, наполняло крошечное пространство запахом крови, адреналина и дикой природы. Стук в дверь избы прекратился, и лесника пронзила новая, более острая тревога. Он оставил карабин на снегу, слишком далеко, чтобы дотянуться. Опираясь на дверной косяк, он с трудом поднялся. Его колени дрожали, словно спички. «Одиночество», — прошептал он, вспоминая, что именно оно было его главным антагонистом все эти годы. «Оно играет со мной». Но звук кашел, который он слышал, был слишком реальным, слишком осязаемым. Он вышел на ледяной ветер, который бил его по лицу, как хлыст, и, прищурившись, посмотрел в сторону своей избы. В тусклом серо-белом мареве, метели которой сгущалась с каждой секундой, он увидел силуэт — человек. Или что-то, что только издали напоминало человека. Невозможно. Никто не мог пройти через такое снегопадище, никто не решился бы, тем более зная, что заимка Аркадия — это последняя точка на краю цивилизации. Он шагнул к дому, погружаясь по колено в снег. Рядом с крыльцом, там, где он только что слышал стук, стояла женщина. Она была одета в нечто темное, плотно облегающее, без видимой шапки или меховых валенок, что было абсолютным безумием для этой погоды. Казалось, метель обтекает ее, не касаясь. Ее светлые волосы, несмотря на ветер, почти не развивались. Аркадий замер. «Кто? Кто ты такая?» Его голос превратился в хриплый шепот. Женщина медленно повернула голову. Ее лицо было бледным, но не изможденным, глаза — спокойными, очень темными. Они смотрели на него без страха, без удивления. И самое главное, в них не было вопроса. «Вы Аркадий Игнатьевич», — сказала она, и ее голос был низким, мелодичным, невероятно чистым, словно журчание ручья, доносившееся сквозь толщу снега. И я знаю. Ее фраза не требовала ответа. Это было утверждение. Она сделала шаг в сторону, показывая на свежие, глубокие следы, ведущие к сараю. У него нет времени. Если метель продлится больше суток, рана начнет гноиться. Безэмоционально продолжила она, глядя в сторону хищника. Вы, конечно, знаете, что ему нужна не просто перевязка. Ему нужны антибиотики и чистка. И кто-то должен держать его. Аркадий, чье сердце билось теперь вдвое быстрее, потерял дар речи. Откуда она знает про рану? И почему она так спокойна? В ее словах чувствовалась уверенность человека, знающего тайны тайги, причем знающего их на глубоком, почти мистическом уровне. Он, наконец, взял себя в руки. «У меня нет ничего, кроме йода и старой водки. Откуда ты здесь? Назад! Это дикий зверь! Он убьет нас обоих!» Женщина улыбнулась. Улыбка была быстрой, исчезающей, но очень теплой. «Елена. Меня зовут Елена. И нет, он не убьет. Он устал, и он благодарен вам. А насчет лекарств?
Она сделала жест рукой, и Аркадий увидел, что на ее плече висит небольшой, современный, явно туристический рюкзак. Она скинула его. Из него она достала идеально запечатанный набор первой ветеринарной помощи. Он видел такие в городе. Они стоили целое состояние. Внутри были не только антибиотики последнего поколения, но и седативное средство, а главное — инструменты для чистки ран. Аркадий был ошеломлен. «Да кто ты такая? Идешь по метели, как будто по бульвару». Елена подошла к двери сарая, не обращая внимания на его вопрос. «Я, Аркадий Игнатьевич», — она посмотрела на него через плечо. «Я тот, кто знал Варвару, вашу жену. Я ее ученица. Она привила мне эту любовь к тайге, к этим местам. И она часто говорила о вас и о вашей записке». Он оцепенел. Варя умерла 20 лет назад, а его записки знали только он и она. А Варя была не просто женой, она была зоологом, которая посвятила свою жизнь изучению амурских тигров. Он никогда не рассказывал Елене о Вариной работе. В этот момент тигр в сарае снова издал этот низкий гортанный звук, и Аркадий почувствовал, как новый приступ сил захлестнул его. Драма одиночества и выживания отошла на второй план, уступив место вдохновению и абсолютной загадке, которую представляла собой эта женщина. Елена принесла не только лекарство, но и обрывок его прошлого. «Мы не можем терять время. Он начинает замерзать. Нам нужно тепло и свет», — скомандовала Елена. И впервые за долгие годы Аркадий почувствовал, что он не одинок в борьбе против стихии. Они вместе, работая на удивительно слаженном уровне, быстро внесли все необходимые вещи, включая генератор, который Елена по невероятному совпадению принесла с собой в крошечную, промерзшую мастерскую рядом с сараем. Работая бок о бок, Аркадий чувствовал ее присутствие, как теплый живой ток. Он приготовил место, пока она быстро подключила генератор, залив туда бензин, который у него хранился про запас. Внезапно помещение осветилось резким электрическим светом, и это было первое маленькое торжество над наступающей тьмой. Елена подошла к тигру. Она осторожно сняла петлю с его головы. Аркадий хотел протестовать, крикнуть, что это опасно, но тигр, казалось, признал ее. Он не рычал, не огрызался. Он смотрел на Елену с тем же странным спокойствием, с каким она смотрела на него. «Полосатый», — прошептала она, гладя зверя по загривку. «Тебе будет больно, но это не предательство». Аркадий впервые за много лет плакал, глядя, как чужая женщина, появившаяся из бурана, словно призрак, обращается с диким, смертельно опасным животным так, словно это домашний котенок. Это было не просто спасение тигра. Это было начало исцеления его собственного одиночества. Он взял в руки хирургический инструмент, поданный Еленой. «Помогай, Игнатьевич, ты не лесник, ты доктор. Варвара учила меня, и ты будешь мне помогать». В этот самый момент в его кармане, под силой сжатой руки, мягко треснул деревянный талисман птица, и Аркадий понял, что его жизнь, как и эта буря, только что изменилась. Кто такая эта женщина, пришедшая из прошлого его жены, и почему она появилась именно сейчас, когда его старое сердце уже почти сдалось перед тоской и снегом?
Часы, которые Аркадий носил 40 лет, отсчитывали время, превратившись в монотонный, но спасительный метроном. Операция по спасению Полосатого длилась долгих 4 часа. Все это время Аркадий чувствовал себя не стариком-отшельником, а ассистентом хирурга, ведомым твердой, уверенной рукой Елены. Свет электрической лампы безжалостно обнажал грязь, кровь и боль. Запахи были сильными: жженый спирт, гной, земля и терпкий острый аромат тигриного пота. Тигр лежал удивительно спокойно. Седативное средство ослабило его, но его огромная влажная голова, уложенная на мешок с опилками, все равно изредка вздрагивала. Елена работала быстро и профессионально. Она удаляла осколки раздробленной кости, очищала рваные раны. Аркадий, следуя ее четким указаниям, держал инструменты, подавал раствор. В какой-то момент, когда она глубоко зондировала рану, тигр издал жуткий приглушенный стон. Аркадий, не раздумывая, инстинктивно приложил руку к его огромному пульсирующему боку. Под его старой, шершавой ладонью он почувствовал невероятную силу жизни, бьющуюся сквозь мех. Это было больше, чем просто животное. Это было часть его тайги. «Спасибо, Игнатьевич», — сказала Елена, не поднимая глаз. «Ты дал ему сил». Эта фраза, сказанная с абсолютной уверенностью, пронзила Аркадия. Он вспомнил, как Варя, его покойная жена, всегда говорила, что дикие звери чувствуют намерение. Он знал, что он хотел спасти этого тигра, и его желание было чистым. Когда последние швы были наложены, и Елена ввела сильные антибиотики, она, наконец, откинулась назад, вытерев пот со лба. Она выглядела усталой, но торжествующей. «Жить будет», — констатировала она. «Но ближайшие 3 суток критичны. Нужны тепло, покой и компания». Она посмотрела на Аркадия, и в ее темных глазах появилось что-то, что было очень похоже на сдержанную, но глубокую скорбь. Аркадий почувствовал, что пришло время задать главный вопрос. Он присел на корточки, прислонившись к холодной стене мастерской. «Расскажи о Варваре и о себе. Откуда ты взялась? Я живу в тайге 20 лет, и никто не знает, где эта заимка. Никто не пройдет сквозь буран вот так, с рюкзаком лекарств». Елена взяла свою флягу, сделала глоток и вернула Аркадию. Запах был крепким, травяным. Варя была моим наставником. Когда она пропала, это было давно, в 2003 году. Я была молодая, только окончила университет. Мы вместе работали в фонде по сохранению амурских тигров. У нас был общий проект — мониторинг популяции в самых диких районах. Она была как мать мне, Игнатьевич. Она учила меня языку леса. Она сделала паузу, и низкий гул, который Аркадий слышал ранее, снова донесся откуда-то из-за стен. Теперь он звучал не как предупреждение, а как негромкое эхо. А вот моя история. Она сложнее. Мой дед жил здесь, на заимке, до вас. Он был старовером и лесником. Он верил, что каждое животное, с которым он встречается, это не просто зверь, это хранитель, дух. Он исчез, когда мне было 5 лет. Его тело не нашли, но осталась легенда. Легенда о том, как он спас тигрицу от ловушки.
Спустя годы эта тигрица стала приходить к его дому, приводить своих детенышей. Это была их тайная связь. Аркадий медленно вытащил из кармана старую потрепанную деревянную птицу. Талисман. Варя дала мне это. Говорила, что это оберег ее семьи. «Дорогу домой найдет», — сказала она. Он показал ей на трещину, появившуюся во время спасения тигра. Елена взяла талисман в руки. Ее пальцы, тонкие и сильные, с нежностью ощупали дерево. «Я знаю этот амулет», — тихо сказала она. «Он принадлежал моему деду. Он дал его Варваре, когда они работали вместе, в знак дружбы. Он говорил: птица не ищет дорогу домой, птица и есть дом. Игнатьевич, Варя и я, мы были связаны общей миссией. Когда она исчезла, я поклялась, что буду продолжать ее дело. Я живу не здесь, нет, но я слежу за этими местами. Я знаю, что происходит, когда случается беда. Я слышу зов. Тот самый низкий гул, который ты слышал. Это не метель. Это зов тайги, которая просит о помощи. И я пришла сюда потому, что знал, именно здесь, в этом самом месте, нужна помощь. Нужна тебе. Ее слова были невероятны, но они идеально легли на его одиночество, на его тоску по Варе. Он всегда чувствовал, что его жизнь имеет смысл только здесь, в этой глуши, но не мог понять, почему. Теперь, казалось, Варя, через эту загадочную Елену, давала ему ответ. Его долг перед тайгой был реален. «Значит, ты не призрак», — с кривой усмешкой сказал он, впервые за много лет пошутив. «Ты просто сумасшедший зоолог». Елена рассмеялась. Звук был хрустальным и совершенно живым. «Да, сумасшедший зоолог. Теперь нам нужно выжить в ближайшие 3 дня, пока тигр не встанет на лапы. Ты моя база, Игнатьевич. Я не смогу без тебя, а ты не сможешь без нас». Аркадий посмотрел на свои руки, на которых запеклась кровь хищника. Он вдруг осознал, что его одиночество, которое он считал непреодолимым врагом, только что было побеждено. Он получил цель и связь. Метель продолжала неистовствовать снаружи, но внутри маленькой мастерской, рядом с огромным умирающим, но теперь уже исцеленным тигром, было тепло, светло, и впервые за долгое время Аркадию было по-настоящему уютно. Он чувствовал, что они оба, и старый лесник, и раненый хищник, спасены. Но у Елены было что-то, что не давало ему покоя. Он знал, что эта женщина с такой же легкостью, с какой появилась, может и исчезнуть, оставив его с новым, еще более острым чувством потери. Дни, проведенные в заточении из-за метели, превратились для Аркадия в самый наполненный смыслом период его жизни за последние 20 лет. Весь мир сузился до 4 стен мастерской, где горела электрическая лампа. Пахло антисептиком и тлеющей сосной, и где рядом тяжело дышал полосатый. Они с Еленой работали в полной синхронности. Он отвечал за подогрев воды и поддержание чистоты, она — за смену повязок и контроль состояния тигра. С каждым часом их близость росла, вытесняя его старого антагониста — одиночество. Но это была странная близость,
профессиональная, замешанная на общей цели, и оттого более глубокая. Когда Елена меняла повязки на раздробленной лапе тигра, Аркадий, держа зверя за голову, слышал, как его собственное сердце колотится в резонансе с мощным ритмом тигриного пульса. Однажды ночью, когда метель на мгновение стихла, уступив место морозной тишине, Елена сидела у огня, наблюдая за тигром. Аркадий подошел с кружкой горячего травяного чая. Он решил, что пора говорить не о тиграх, а о себе. «Мне исполнилось 70», — сказал он, протягивая ей кружку. Варя, она ушла в 2003-м. Я остался здесь как пень. Думал, что это мое наказание. За то, что не смог уберечь. С тех пор я только и делал, что охранял лес, но чувствовал, что сам становлюсь частью этого одиночества. Елена взяла кружку, ее пальцы слегка коснулись его руки. Это прикосновение было коротким, но пронзительным. «Варя не хотела бы, чтобы вы себя наказывали», — тихо ответила она. Она любила эту тайгу и знала, что здесь есть свои законы. Ее исчезновение — это не ваша вина. Но то, что вы сделали для Полосатого, это ее дух, это ее тайная связь с этим местом. Аркадий глубоко вздохнул, чувствуя, как внутри него рушится стена, которую он строил 20 лет. «Ты говорила, твой дед спас тигрицу, а потом она приходила к его дому. Ты думаешь, это правда?» Елена кивнула, глядя в огонь. Он верил, что в тайге нет просто животных. Они — посланники. И я верю. Я пришла сюда потому, что низкий гул, который вы слышали, — это не звук, это чувство. Я чувствовала, что старый хранитель умирает и что ему нужна помощь. Тот факт, что вы, Аркадий Игнатьевич, нашли его, говорит о том, что вы достойны быть новым хранителем. Она положила талисман-птицу на стол. Дерево было теплым от ее руки. Связь не прервана. Ваша жена оставила вам этот дом, этот долг и эту записку в рамке. Помните ее? Выживает не тот, кто сильнее, а тот, кто нужнее. Вы нужны, Игнатьевич, нужны тайге, нужны этому тигру. Вы преодолеваете одиночество, потому что приняли свою роль. В этот момент в их спокойную беседу ворвалась динамика. Тигр, который до сих пор лежал неподвижно, резко дернулся. Его янтарные глаза открылись, и он попытался встать на 3 лапы, издав при этом ужасающий хриплый рев. «Нет, лежать!» — воскликнула Елена, вскакивая. Они оба знали, если он порвет швы, он умрет от кровотечения и инфекции. Зверь был напуган. Его животный инстинкт требовал бегства. В его реве не было агрессии к ним, только отчаянное желание выбраться на свободу. Аркадий действовал мгновенно, вспоминая, как Варя учила его, что в критический момент нельзя показывать страх. Он подбежал к тигру сбоку, не пытаясь его сдержать, а просто прижимаясь к его огромному, пульсирующему боку. «Тихо, Полосатый, тихо! Я здесь, мы не причиним тебе зла!» Он говорил с ним по-русски, как с человеком, с той же интонацией, с какой он 20 лет назад утешал себя. «Ты должен жить! Тебе нужна эта сила! Живи!» Его тело прижимало тигра, не позволяя ему сделать решающее движение. Это была чистая животная сцена экшена, где 70 лет против 300 килограммов мышц.
Единственное, что работало, — это его намерение. Елена тем временем быстро набрала в шприц остатки седативного средства. Она проворно, как змея, проскользнула к его шее и, несмотря на опасность, ввела лекарство. В этот момент Аркадий почувствовал, как огромная шершавая голова тигра прижалась к его плечу. Он услышал его дыхание, глубокое, горячее. Зверь сдался. Не от страха или боли, а от доверия. Тигр тяжело осел. Аркадий, обессиленный, тоже опустился рядом. Он лежал, прижимаясь к зверю, чувствуя себя частью чего-то огромного и дикого. Елена сидела рядом, ее дыхание было прерывистым. «Ты спас его!» «Своей верой», — прошептала она. Аркадий знал, что это не просто вера, это было принятие его нового смысла жизни, но за это спасение нужно было заплатить. Он поднял глаза на Елену, и в ее взгляде он увидел то, чего боялся. Прощание. «Мне пора, Аркадий Игнатьевич», — тихо сказала она, даже не дожидаясь вопроса. «Мой путь здесь окончен. Тигр будет жить, и ты будешь жить». Он не смог вымолвить ни слова, чувствуя, как его старый враг, одиночество, снова подступает, но уже не с прежней силой. Его спасла тайная связь, которую он только что установил. Она сказала: «Мне пора», с той же будничной уверенностью, с какой говорила о необходимости введения антибиотика. В этом не было драмы, не было слезливого прощания, что делало ее слова еще более неотвратимыми и болезненными. Аркадий почувствовал знакомый укол одиночества, но теперь он был скорее фантомной болью, нежели смертельной угрозой. «Куда ты пойдешь, Елена?» Его голос был сухим, почти требовательным. Буран еще не стих. Это самоубийство. Она медленно, с достоинством, собрала свои немногие вещи, сложила пустые ампулы и инструменты обратно в рюкзак. Она была чужеродным элементом в этом ветхом доме. Слишком чистая, слишком собранная, слишком знающая. «Я иду туда, где нужен следующий хранитель, Игнатьевич», — сказала она, застегивая рюкзак. «Я лишь проводник. Я выполнила то, ради чего пришла. Спасла Полосатого и восстановила вашу связь. Та, которую Варя создала здесь много лет назад. Ты больше не один. Ты связан с тайгой. Это новый смысл жизни». Она подошла к нему, и Аркадий, чувствуя, как его старое сердце сжимается от внезапной острой утраты, невольно потянулся к ней. В этот момент он понял, что его драма заключалась не в том, чтобы спасти тигра, а в том, чтобы принять эту связь. «Это записка», — сказал он, указывая на рамку. «Варя написала: выживает не тот, кто сильнее, а тот, кто нужнее. Я всегда думал, что я нужен здесь лесу, а оказалось, что я нужен им». Елена кивнула, взяла в руки деревянный талисман-птицу, лежавший на столе, и посмотрела на трещину. «Птица нашла свой дом. Она нашла тебя. Ты спас его, потому что ты знал, что живому существу нужна помощь. И это самая сильная связь». Она положила талисман в его ладонь, и его пальцы невольно сжались вокруг теплого дерева. Это был не прощальный подарок, а символ его преодоления одиночества и его нового долга. Они вышли из избы.
Метель действительно немного стихла, но снег все еще шел плотной стеной, делая видимость минимальной. Скрипнула дверь, и холодный воздух с запахом озона ворвался в натопленное помещение. «Не пытайся идти за мной, Аркадий Игнатьевич», — попросила она, обернувшись. «У тебя теперь есть тигр, и у тебя есть заимка. Твоя миссия здесь, моя ж дальше». Она начала удаляться, и ее темный силуэт быстро растворялся в белом мареве. Аркадий стоял у крыльца, чувствуя, как ветер выстужает его старое, но теперь обновленное тело. С ним уходило что-то неуловимое, что-то чудесное, но он не чувствовал себя обманутым или брошенным. Он чувствовал, что от него ушла мимолетная весна, оставив после себя сильное, плодородное лето. В этот момент, когда она уже почти исчезла, Аркадий услышал его. Тот самый низкий, далекий гул. Он был тише, чем раньше, но чище, мелодичнее. Он звучал теперь не как зов о помощи и не как предвестник беды, а как подтверждение, как великое торжественное эхо тайги, одобряющее его выбор. Это был звук, который, как он теперь знал, он будет слышать до самого конца, пока он остается хранителем. Спустя 5 дней, когда метель окончательно отступила, оставив после себя горы слепящего чистого снега, Аркадий открыл дверь мастерской. Тигр, уже способный опираться на 3 лапы, стоял, внимательно глядя на лесника. Его глаза были уже не полны боли, а полны дикой, несломленной жизни. Аркадий медленно отошел в сторону, жестом приглашая зверя выйти. «Ну, иди, полосатый, иди домой», — прошептал он. Тигр сделал шаг. Он замер у порога, затем, хромая, вышел на ослепительный снег. Он не пошел сразу. Он повернулся и посмотрел на Аркадия, который стоял, прижимая к груди деревянную птицу. Во взгляде хищника, казалось, было мгновенное, осознанное прощание, прощание равного с равным. Затем он медленно, величественно начал уходить. Его огромная полосатая фигура превратилась в точку на горизонте. Аркадий Игнатьевич, старый лесник, которому 70 лет, стоял один на заимке, прижав к себе талисман. Но он не чувствовал себя одиноким. Он знал, что его дом, его жизнь, его миссия — это не просто 4 стены, а огромное, снежное поле, где теперь жила его связь с Варварой, с Еленой и с самим сердцем тайги. Он вернулся в избу, посмотрел на записку в рамке, и его губы тронула слабая, но искренняя улыбка. Он выжил, потому что оказался нужен. Его дни теперь были заполнены не только обходом леса и колкой дров. Он знал, что где-то там, в чаще, ходит его подопечный. И Аркадий, старый хранитель заимки, наконец обрел покой. Ему предстояло прожить еще много лет, прислушиваясь к низкому гулу тайги и зная, что, возможно, однажды к его избе придет другой зверь или другой человек, нуждающийся в его помощи, и он будет готов. После отъезда Елены на заимку вернулась знакомая, осязаемая тишина, но она была другой. Это было недавящее, гнетущее одиночество, которое являлось его врагом последние 20 лет, а наполненная покоем пустота. Аркадий Игнатьевич, которому исполнилось вот уже 70 лет, сменил повязку полосатому, действуя уже без суеты,
почти инстинктивно. Он обнаружил, что пока Елена была здесь, он учился не просто спасать тигра, но и жить заново. Тигр, чувствуя себя лучше, стал проявлять характер. Он уже не лежал покорно, как раньше, а следил за каждым движением Аркадия своими янтарными глазами. Его низкое сухое ворчание стало частью фона, как потрескивание дров. Аркадий разговаривал с ним как с соседом, иногда с ругательством, иногда с нежностью. «Вот видишь, полосатый», — говорил он, протирая пол от остатков вчерашней каши, — «не успела баба уйти, а ты уже рвешься на волю. Но ты должен помнить, что выживает не тот, кто сильнее, а тот, кто нужнее. А ты пока нужен здесь, чтобы зажить». Он подошел к стене и положил рядом с деревянной рамкой, содержащей записку его покойной жены, талисман-птицу. Он чувствовал, что талисман, который теперь имел трещину, означал что-то большее, чем просто оберег. Это был символ его нового, неразрывного преодоления одиночества и его тайной связи. Наступил 3-й день после ухода Елены. Критический рубеж. Температура упала до -40. Стихия не отступила полностью, она просто затаилась. Ветхая изба держалась с трудом. Аркадий знал, что сегодня тигр либо полностью сдастся инфекции, либо сделает решающий рывок к жизни. Он зашел в мастерскую утром. Тигр стоял. Он не лежал, а стоял на 3 лапах, опираясь на 4-ю, раненую, очень осторожно. Увидев Аркадия, зверь издал рык. Это был не угрожающий ри-ик, а глубокий утробный звук, в котором чувствовалась нетерпеливость. «Ты уходить надумал? Рано тебе, друг, рано», — тихо сказал Аркадий. Он принес ведро с чистой, чуть теплой водой. Тигр, обычно пьющий с осторожностью, жадно начал лакать. Аркадий чувствовал, что этот момент — их кульминация, либо сейчас, либо никогда. Внезапно полосатый, закончив пить, резко поднял голову. Его уши завертелись. В его глазах отразилась дикая тревога. Он сделал шаг к двери мастерской и издал предупреждающий низкий гул, который на этот раз был громче и четче, чем тот, что Аркадий слышал прежде. Аркадий замер. Этот звук был иной, не зов тайги, а сигнал опасности. Тигр почувствовал что-то. Лесник схватил карабин, он открыл дверь мастерской. Сквозь морозный туман, который стоял над поляной, он увидел то, что едва не заставило его сердце остановиться. По снежному полю, примерно в километре от заимки, двигались 2 снегохода. Они были черными, без опознавательных знаков. А самое страшное, они двигались не по проложенному пути. Они шли прямо на заимку. Аркадий, бывший лесник, сразу понял. Это не спасатели и не туристы. Это были браконьеры, которые, скорее всего, знали о раненом тигре или искали капканы, которые не успели проверить из-за метели. В 21 веке охота на амурского тигра была под строжайшим запретом, но жажда наживы всегда находила свою жертву. Ситуация достигла своего пика. Внешняя, физическая угроза в лице браконьеров наложилась на его внутренний конфликт. Если он выйдет, его заметят, и он поставит под угрозу и себя, и полосатого. Если он останется, они войдут в избу и застрелят тигра. «Ага», — прошептал он, стиснув зубы. «Вот и пришла цена выбора».
Он быстро вернулся в мастерскую. «Полосатый, слушай меня!» Он говорил резко, почти крича. «Ты должен сейчас уйти, сразу! Я отвлеку их, а ты... Беги!» Он открыл заднюю дверь мастерской, ведущую прямо в густой ельник. Он знал, что тигр еще не готов, что он не сможет далеко уйти, но выбора не было. Тигр смотрел на него. Он, казалось, понимал каждое слово, каждый жест. Он, хромая, сделал шаг к выходу. В этот момент Аркадий вспомнил. Он схватил со стола старый керосиновый фонарь, зажег его и, выбив старое стекло, метнул его через поле, в сторону, противоположную движению браконьеров. Сцена экшена была короткой, но отчаянной. Аркадий хотел создать иллюзию, что кто-то бежит в лес, отвлекая их. Браконьеры, увидев вспышку, резко изменили курс. Они направились прямо к месту падения фонаря. Аркадий выскочил из мастерской и, хромая, побежал к своей избе, чтобы схватить снегоступы и уйти в самую чащу. Он должен был пожертвовать собой, чтобы спасти то, что стало его новым смыслом жизни. Он оглянулся. Тигр с невероятным усилием уже скрылся в ельнике, двигаясь в другую сторону. Его огромная фигура таяла в тумане. Аркадий чувствовал, как его преодоление одиночества обретает физическую форму. Он был готов умереть за этого зверя. Он забежал в избу, схватил снегоступы, не забыв забрать талисман-птицу и записку. Но прежде чем он успел открыть заднюю дверь, чтобы уйти в тайгу, он услышал громкий, надрывный, победоносный рев. Рев, который мог издать только здоровый, сильный амурский тигр, находящийся на пике своей силы. Он раздался не из ельника, куда ушел полосатый. Он раздался с поляны, со стороны, куда ушли браконьеры. Аркадий замер, не понимая, что происходит. Кто это? В этот момент он понял, что тайная связь Вари и Елены с тайгой была глубже, чем он мог представить. Тихий шепот тайги стал оглушительным, когда Аркадий, глядя на приближающийся снегоход Пои, понял, что он не один в этой битве, и что его спасение может оказаться чудом. Последний, оглушительный рев тигра, прозвучавший не из ельника, а с открытой части поляны, расколол морозный воздух. Этот звук был чистой, первобытной мощью, способной остановить сердце. Аркадий Игнатьевич, которому исполнилось вот уже 70 лет, замер у порога своей ветхой избы. Он знал звук раненого тигра. Это был стон. Это же был рев ярости и власти. Аркадий, несмотря на свой возраст, побежал. Он выскочил на снег, не обращая внимания на холод. Его сердце стучало в ушах, заглушая даже рокот приближающихся снегоходов. Он бежал к месту падения керосинового фонаря, куда направились браконьеры, чтобы увидеть то, во что его разум отказывался верить. Сцена экшена достигла своего апогея. Когда он выбежал из-за угла сарая, он увидел двух браконьеров. Они стояли, словно вкопанные, рядом со своими черными снегоходами. Оба мужчины, одетые в новенькие, дорогие камуфляжные костюмы, были вооружены, но их оружие было опущено. Они смотрели не на Аркадия, а на левый край поляны, и там, на фоне ослепительно-белого снега, стоял не полосатый. Это была тигрица, огромная, величественная, с необычно светлым, почти золотистым мехом. Она стояла в полной боевой стойке, опустив голову и обнажив клыки. Из ее пасти вырывался пар. Она была явно не одна. Чуть позади, в тени, маячили два молодых, еще неуклюжих тигренка.
Это было то самое чудо-явление, о котором говорила Елена, ссылаясь на легенду своего деда. Тайная связь с природой. Это была та тигрица, или ее прямое потомство, которое, чувствуя низкий гул опасности, пришло на помощь своему хранителю. Она не просто отпугивала, она охраняла территорию. Один из браконьеров, мужчина лет 30, нервно дернулся и поднял ружье. «Уходим, Вася! Это не тот, кого мы ищем!» — прохрипел он, но было поздно. Рев тигрицы, теперь уже направленный на мужчин, заставил их пошатнуться. Это был не призыв, а приговор. Тигрица не атаковала, но ее присутствие, ее абсолютная, дикая мощь была убедительнее любой пули. Она показала, что это ее тайга. Аркадий, стоявший в сторонке, словно забытый свидетель, почувствовал, что его преодоление одиночества завершено. Он не только спас зверя, он призвал на помощь саму тайгу. Браконьеры, понимая, что противостоять матери с тигрятами, которые защищают свою территорию, равносильно самоубийству, в спешке запрыгнули на снегоходы. Они развернулись и, не оглядываясь, на бешеной скорости уехали прочь. Их рокот растворился в тишине. Когда звук моторов стих, тигрица, не сдвигаясь с места, медленно повернула голову. Она посмотрела на Аркадия Игнатьевича. В ее огромных желтых глазах не было ни благодарности, ни злобы. Только глубокое древнее понимание, как будто она знала о записке и о талисмане. Она знала о его выборе. Она сделала один шаг в сторону, показывая, что ее миссия завершена, и медленно, беззвучно ушла в чащу. Тигрята, как тени, последовали за ней. Аркадий вернулся в избу. Он сидел на табурете, не зажигая света, прижимая к груди деревянную птицу. Он был в безопасности, его заимка была защищена, и его новый смысл жизни был подтвержден. Он был частью великого, дикого и невероятно связанного мира. Он спас тигра. Тигрица спасла его. Елена, его чудо-явление, восстановила его связь с Варей и тайгой. Он преодолел одиночество, потому что теперь он был не просто старым лесником, а хранителем, частью легенды. Через неделю, когда полосатый был уже достаточно крепок, чтобы уйти, Аркадий открыл дверь сарая. Тигр, теперь уже почти полностью восстановившийся, посмотрел на него. Аркадий не стал его связывать, не стал прощаться. Он просто кивнул. «Иди, полосатый, иди домой», — сказал он. Тигр вышел, остановился на мгновение. Его взгляд задержался на окне избы, где Аркадий оставил талисман-птицу и записку. Затем, с трудом, но с достоинством, он ушел, растворившись в лесу. Аркадий Игнатьевич остался один. Но это было не прежнее одиночество. Это была тишина, наполненная низким гулом тайги, звуком, который теперь он воспринимал как обещание. Обещание жизни, полную риска и смысла. Он знал. Он больше не ждет смерти. Он ждет жизни. Он взял в руки талисман-птицу с трещиной. Это был его личный символ нового смысла жизни. Он был сломлен, но не разбит. И он был нужен.